Значит, во-первых, я хочу рассказать о том, что и поблагодарить программу по окружающей бедности, окружающей среде, или как правильно, окружающей среде бедности, что, по БИОС, да, то есть за то, что действительно у нас была такая удивительная инициатива, и мы, то есть, ну, мы в этом смысле, вот, ваш покорный слуга съездил в Москву, вот, и выступил в Общественной палате России. То есть там был, дело в том, что там представлялся доклад, это был вот, социальный форум по устойчивому развитию. Вот, я немножко просто хочу окунуть, то есть, в некоторую пространство этого форума. Вот, скажу два слова о том, что как это она вылилась в Рио, и какие-то содержательные моменты, остановить на тех содержательных моментах, которые там освещались. А там освещалось два доклада. Вот, сразу я хочу вам всем сказать, что я, наверное, дадут мне, может быть, 5 минут после двух презентаций, чтобы я рассказал про диск. Мы все вам приготовили для каждого из вас свой информационный пакет. Все материалы, то есть вот все книжки там, на русском языке, которые я получил в Москве, они здесь есть. И также здесь все есть документы РИО, которые можно было, ну, то есть почитать не нужно. Так что в этом смысле у нас не должен быть недостаток в информации, по крайней мере, на этот этап. Дальше мы уже будем смотреть там что. То есть я специально собирал все ссылки, системы. Вот, дело в том, что в отличие от конференции, например, 2002 года, сейчас практически всю конференцию РИО можно увидеть в интернете. Ну, то есть, по крайней мере, главный компонент, да, то есть, или как мы говорим, компонент высокого уровня, да, то есть все доклады, в том числе доклад нашего вице-премьер-министра, там, доклад Медведева, например, доклад по Пангимуну, пожалуйста. То есть мы можем в онлайн смотреть ссылки, вот, я тоже, значит, вам предоставил. Вот. Ну, это как бы отдельно по материалам, а сейчас я хочу, значит, показать, собственно, как сам форум. Значит, итак, это было вот в мае, да, получается, и у нас на социальной форуме обсуждались приоритеты устойчивого развития и предложения к РИО. Вот. Как бы обговаривали основные элементы, связанные с зеленой экономикой. Вот сейчас мы посмотрим, что про это говорили. Вот, но интересно, хочу вам обратить внимание, что опять поднялась хартия Земли. То есть на предыдущем витке, то есть когда мы были в Йоханнесбурге в 2002 году, хартия Земли была очень значимым документом. Потом она как-то сошла на нет. И вот Россия сейчас опять захотела как-то с ней работать и поднимать. Вот, значит, здесь есть, я хочу, чтобы вы обратили внимание вот на этот, значит, внизу вот этот вот, как называется, ссылка, да. Значит, в России есть Институт устойчивого развития. Вот, то есть как бы, вот, с его директором мы очень сильно подружились, познакомились. У них замечательные разработки, в том числе для госслужащих. Он сам является членом Общественной палаты. Вы можете представить, с какого уровня уже, значит, заходит вот это вот, значит, устойчивое развитие им дается. Да? Ну вот, и, значит, соответственно, я хочу показать, что на форуме, уже, я думаю, прочитали текст, на форуме были приняты документы, вот доклад по Центральной Азии, Рио, доклад ЮНЕП, то есть и предложение по зеленой экономике России. Вот я меньше всего хочу остановиться на предложении по зеленой экономике России после Рио. Если я еще когда готовил этот доклад, то это было значимо, то когда уже Рио случилось, мы все понимаем, что Россия очень аккуратно будет держаться вопросов зеленой экономики. Если кого-то это интересует, подробнее могу рассказать, но просто посмотрите выступление Медведева. Вот, то есть, так что это, наверное, вот, значит, это, ну, приблизительно как это выглядело, то есть просто один раз увидишь, второй раз услышишь, это вот Общественная палата. Значит, вот это, собственно говоря, и есть тот самый Владимир Николаевич Захаров, который с нами как бы очень хорошо, значит, готов сотрудничать. И я скажу, что в результате, значит, вот участия в форуме он и ряд делегатов отсюда уже, сейчас вы видите делегаты, вот участие, то есть полный зал был, да, то есть, ну, значит, вот вы, кстати, здесь хочу сказать, если кто-то знает, это вот, например, Мазама Бурханова, да, то есть, например, там вот Оля Конизова, то есть это имеется в виду, что здесь собрали представителей вот практически со всего СНГ. Вот, на тот период, то есть Общественная палата сказала, что мы хотим выработать некую общую, ну, логику, это нельзя назвать позицией, да, то есть, ну, как бы в некоторые выстроиться в некоторые общей логике. И, конечно, было удивительно то, что каждый вставал и говорил, что я, знаете, как
марсианские хроники, садятся космические корабли. Я доктор всех наук Армении. Я доктор, устойчивое развитие у нас в Армении представлено. Так-то, так-то, так. И потом мне рассказывают, как они не попали в страновую делегацию. Потом, значит, садится, значит, рассказ следующее, значит, я доктор того-то из Казахстана, и у нас тоже, нас не взяли, не пригласили, не позвали. Вот. И ваш покорный слуга, случилось так, что мы уже когда работали, значит, с рабочей группой, собственно говоря, предполагалось, что будут представлены только доклады, вот, ЮНЕПовские и так далее, но мы решили, что раз мы уже здесь собрались, что ж нам их тоже прослушать, надо как бы и себя показать и посмотреть. Вот, и мы, собственно, подошли с представителями Экофорума Казахстана, это вот Света Могилев, да, то есть сказать, что мы тоже хотим выступить ну, вот, в палате и посчитали нужным. Вот. И действительно это было удивительно, потому что я тоже, если нужна эта презентация, я ее покажу, но это был аналог того, что мы делали вот на форуме, когда собирались в администрации, в резиденции президента, в подготовительном форуме. Тогда еще мы думали, что сначала мы думали, что будет президент, потом мы думали, что будет господин Цариев. Ну, вышло уже как вышло. Вот. И вы знаете, я почему сейчас на этом останавливаюсь, что Кыргызстан впервые за многие годы выглядел очень прилично. Вот я говорю даже на снеговом пространстве, да, то есть наш доклад о том, что мы сделали вот так-то, у нас создали рабочую группу, в которую вошли и представители правительственного сектора, и представители академического сектора, и, несомненно, госслужащие, произвело впечатление. Понизова просто, ну вот, кому понять, ну то есть это одна из ведущих организаций, скажем так, по устойчивому развитию. Вот она прямо говорит, а как вам это удалось? Ну типа, ладно, вы там маленькая страна, это, ну маленькая не маленькая страна, но тем не менее мы это вот сделали и стали брать на это. Даже сам этот институт устойчивого развития, они приготовили свою позицию, которую, то есть они вошли в состав делегации, приготовили позицию, но она была просто одна из позиций. Россия повезла в Рио 300 человек, представляете, да, то есть около 300 человек, но писали 2-3 человека вокруг верхушки только, понимаете, да, то есть это нельзя назвать вот этой вот интегральной позицией, которую делают. Конечно, она озвучена, наверное, с высокого уровня, там, каким-то образом уже в этом смысле является второй позицией, но сам тип подготовки и сам тип, значит, разворота был вот, другой. Я почему на этом останавливаюсь? Потому что мы выгодно отличались. И это я понял уже даже не только потому, что там созывал аплодисменты по поводу того, что у нас министр экономики озвучил, значит, вопросы, связанные с содержанием естественных экосистем, а еще и потому, что уже в Рио-де-Жанейро, когда был, значит, саммит, сайт-ивент, значит, ну, вот, киргизский как посвящен, да, был. Вы понимаете, часть вот этих людей пришли просто туда специально посмотреть, они врали ли, извините, эти вот, киргизы, в моем лице, в этом смысле о том, что у них так получилось. И самое приятное было, знаете, у меня было, вот я хочу вам поделиться, это ощущение Анны Австрийской, когда она все-таки уже пришла в подвеску и говорит, вот, понимаете, неправильно. Понимаете, да, то есть как бы там, ну, тут мы не будем разбирать, где был Д'Артаньян и так далее, что как бы как раз у нас было. Вот такая, значит, вещь. Значит, ну теперь, значит, что, перехожу к содержанию, да. Вот, в качестве приоритетных идей, ну, выделяется, значит, это достаточно общие слова, вот, но они были зафиксированы в резолюции этого мероприятия, поэтому я вынужден их вот, как бы озвучить, да, то есть как бы показать, что, ну, что очень важно, чтобы СМИ участвовали, заинтересовать население, заинтересовать, значит, всех уровнях. И вот, но здесь интересно было, что они стали говорить о зеленой экономике на уровне домохозяйства. Обратите на это внимание. То есть мы сейчас говорили про Лукнуту, а может быть нам стоит подумать о том, что как нам озеленять в том числе элементы домохозяйствования. То есть это, ну, как бы целое направление, и оно дорогого стоит. То есть это спецов поэтому очень мало, по крайней мере на постсоветском пространстве, как вот мы делаем. Вот, значит, успех, значит, в распространении устойчивого развития, обеспечение активного участия в процессе предполагает адаптацию специфики каждой страны. Мы это мы сами понимаем, и развитие устойчивого развития, общественной политики. Вот это тоже очень интересно. То есть, вот, собственно говоря, каков статус? Вот мы сегодня сказали про совет, да, то есть, как бы, мы с вами, по-моему, уже, не знаю, 1-2 года, наверное, делали советы по устойчивому развитию. Я, по крайней мере, был членом 3, по-моему. Вот, ну, тут, наверное, коллеги больше вот просто всего. Я понимаю, но правда в том, что как бы каждый раз создает совет, каждый раз министерство
падает, да, то есть как бы потом кто-то начинает играть в игры. То есть все-таки мне кажется, что надо делать его, может быть, двуликим, то есть с одной стороны по типу общественного, да, то есть как вот здесь говорит, как институция общественной политики и государственной, и какую-то думать взаимодействие. Давайте, дорогие эксперты, думать об этом совместно, потому что, конечно, институт общественной палаты для России это очень значимый институт. У нас я не призываю к тому, что мы должны это делать, но как бы это так вот, да, давайте, по крайней мере, как институт общественной политики. Вот, теперь что, собственно говоря, уже как бы, о чем дальше говорил. Сейчас я рассказал как бы в целом о значит, процессе. Вот этот нюанс связан с теми документами, которые там были. Вот этот, значит, первый доклад современной модели роста, значит, это делал, как вы видите, вот здесь, значит, это, значит, вот специально они готовили это криву, вот здесь этот значок, вот, и, значит, связанный с, значит, то есть ЮНЕП делал. Но здесь, я почему вам показываю, что, посмотрите, какое количество международных организаций вложилось в этот доклад. Доклад есть у вас здесь на диске, то есть я специально всем распространил, это была моя задача, и я вот его передаю сейчас всем. Значит, уроки для обсуждения глобального, несмотря на прогресс, извините, не рост неравенства, а борьба с этим неравенством, это тот ключевой пункт, на котором я хочу, чтобы мы с вами остановились и подумали про это. Половина конференции в Рио, я забегаю вперед в следующий доклад свой, была посвящена этому. Это асимметрия север-юг, моменты, то есть все виды асимметрии, ну, запад-восток, север-юг, ну вот они так ее называют, да, то есть пытается каким-то образом, значит, вот, скажем так, вся, как, извините за такой казенный немножко язык, что архитектура международной помощи, да, будет изменена именно в контексте борьбы с этим неравенством. То есть сегодня дискурс об устойчивом развитии, дискурс об устойчивом развитии параллелится, если раньше он был как бы только экологический, сегодня он очень жестко сравнивается вот с домохозяйственным неравенством, то есть эти как бы дискурсы, они стали сливаться. Вот. И, значит, по этому поводу, ну вот посмотрите, что вот этот вот тезис, честно говоря, вот он новый. Может быть, кто-то скажет, что он очевидный, но раньше так мировое пространство не думал. Я сюда вынес, доклад вы прочитаете, Бог даст, да, но сюда я вынес самые такие ключевые, мне кажется, поинты, которые вот, с Божьей помощью, с помощью Любовь Ивановны мы посчитали, что это важно, потому что я готовился раньше к этому. Вот, значит, что справедливость необходимая часть устойчивого развития. Не думали так. И в Йоханнесбурге так не думали, и в 1992 году важно было вообще хоть как-то сказать, что вспомните про экологию. А мы теперь должны сказать, что эти вот выгоды от экологических всех от естественных систем, от экологических переработки там, действий, да, то есть как бы, должны нести все в равной степени, то есть и угрозы. Но тонко про это разговаривали экологи всегда и говорили, что смотрите, в чем неравенство. Риск и выгоду от изъятия природных ресурсов сегодня в мире несут разные люди, общины и страны. Пожалуйста, тот же Кумтор. Извините, смотрите, выгоду. Очень простой пример, но выгода получается где-то там, транснациональная корпорация, куда-то уходит этот весь золото. Риски все остаются здесь, в нашей стране. Есть разве в этом баланс? Нету баланса. И такая ситуация во всем мире абсолютно одинаковая. Риск несет то сообщество, которое несется здесь, выгоду от изъятия где-то там. Вот когда стали понимать, что никакого где-то там нет, да, потому что это все, мы единая система, одна земля, тогда вот и стали как бы об этом думать. Собственно говоря, вот это какой-то один из ключевых моментов. Вот. Ну и тогда мы говорим, теперь смотрите, что интересно, теперь вот из этого тезиса какие интересные тезисы, что более равноправное общество, более эффективная система образования, более конкурентоспособность в условиях экономики знаний. Да, то есть вот это вот тоже интересный очень тезис, да, то есть о том, что чем выше неравенство, тем больше проблемы, да, то есть как бы мы это тоже можем зафиксировать. Но вот здесь, значит, что, значит, одна из задач, которые мы должны работать, на чем должна сосредоточена наша группа, мне кажется, это бедность и неравенство. Все-таки бедность сама по себе, это дискурс немножко разный. Бедность это всегда про деньги, про доходы, а неравенство это еще и про вот этот вот разрыв. Давайте про это думать вместе и как-то, ну, как бы, мне кажется, про это стоит задуматься. И как мы вот, обустраиваем вот этот вот элемент внутристрановой. Нет, давайте дослушаем. А мне вот было бы приятно по ходу. Я просто вношу на обсуждение вопрос, чтобы не забыли. Насколько этот тезис не противоречит принципам рыночной экономики?
Противоречит, как бы вам. Потом надо, значит, писать. Договорились, противоречит. Это, зная Владимира, давайте дадим ему высказаться, а потом зададим вопрос. Но, понимаете, но модель Эрхарда, да, например, или давайте мы говорим, то есть все-таки, если мы говорим о... Вот у меня ощущение, да, один скажу момент, что все-таки за этим стоит эбертовская, эрхардовская, денауровская модель вот этой вот социально ориентированной экономики, не рыночной, да, то есть как бы и попытки, тогда вот этот регулятор вот экономического развития или социально-экономического развития, все-таки, что государство не отпускает, то есть это не посткрестьянство, если мы будем говорить, да, вот в нашем как бы экономическом логике, а некоторый другой дискурс, вы абсолютно точно его уловили, я также про это готов думать и смотреть. Вот. И, как показывает исследование, чем выше неравенство по доходам, тем больше социальных проблем с высоким уровнем доходов. Ну, не буду комментировать, понятный тезис в этом смысле. Давайте дальше пойдем. Тем более, что... Коллеги, вот это меня поразила история. Смотрите, где USA у нас стоит. Видите, да, США. Они долбанули по Америке. Они говорят, ребята, доходы и проблемы, в этом смысле ничего, то есть, смотрите, они говорят, детская смерть, продолжительная жизнь, грамотность, успехи, математика, самоубийство, количество заключенных тоже высоко находится. Это потрясающая схема, на ней долго, ее прям вот все там бурлили, обсуждали. Я хочу, чтобы мы прочитали, давайте прочитаем текст, который еще там будет, да, но они говорят, что, ребята, ничего подобного. Если вы будете говорить, что ВВП это основополагающий показатель, то вы никогда не достигнете социальной справедливости. Надо внедрять другие коэффициенты, экспертизы и так далее. То есть, как бы, вот. И самое главное, что это наша пресловутая Америка, развитая, вы видите, это общество с огромным разрывом неравенства. Да, и которая, кстати, не хочет точно так же, вот как вы совершенно прав, то есть с рыночной экономикой, не хотящей, значит, давать очень много в этот свой зеленый рост. Европа вся за зеленый рост. Америка, Россия, Китай очень аккуратно к этому относятся. Вот если, как бы так вот по-детски сказать про все это, то оно вот таким образом выглядит. Но и здесь дальше вы видите, здесь уже распределение по системе. Но не буду комментировать, она ясная схема, ее надо разбирать, смотреть, это очень интересно, да? Вот, теперь вот что про нас говорят. Значит, что говорят, что у нас действительно катастрофа. Видите, как нас соединяют Восточная Европа, Центральная Азия. Значит, социальное равенство. Значит, за все 20 лет Восточная Европа и Центральная Азия отмечает сильнейший рост неравенства. Вот, да, то есть, как бы, давайте думать, что с этим делать. Экономический рост, ну, как бы, они обобщенный момент. ВВП при этом растет. И, значит, ну, вот это вот тоже у нас обсуждало, большое обсуждение вызвало тезис. Потому что, кого они посчитали снижение, потому что там одну дополняешь страну, как бы увеличивается выбор. Ну, у нас то есть нет, нет производств, которые делают. Да, производство как бы падает, это поэтому... не потому, как что бы, падает, а потому что у нас да, нет. И все бы с удовольствием это как бы делали, да. Ну вот, во всяком случае, можем посмотреть. Теперь смотрите, теперь мы сейчас переходим в зоны... вот, то, что они пытаются сказать. Они говорят, надо как бы это все... Все это создает такую коллапсическую ситуацию внутри страны, вам надо, как бы, ребята, типа, с этим разбираться. Ну вот, так. Теперь, что я хочу вам показать, что разные организации внутри этого доклада дали свои рекомендации. Я выбрал несколько, там их больше гораздо было, но просто как примеры, и дальше мы будем с вами посмотреть. Вот, Любовь Ивановна, честно говоря, когда мы с вами говорили про зеленые, эту, как ее, рабочие места, да, то есть вот что они говорят. Что зеленые рабочие места это ИЛО, да, понятно, организация по труду, да, то есть международная организация труда, да, то есть, ну, собственно говоря, занимается рабочими местами. Кстати, мы были на ряде сайт-ивентов с ними связаны, и потом в следующей презентации про это будет расскажу. Вот, значит, зеленые рабочие места открывают больше перспективы для региона. Вот, смотрите, что мы говорим. Возобновляемые источники энергии, переработка, жилищное строительство, транспорт. Нам, по-моему, все подходит. То есть надо только, правда, вот, Мирка Камильевна, мне ваше замечание очень понравилось, когда вы говорите, а эти 40 проектов, они все будут вокруг этого системы делать. Давайте их озеленять. Ну, 40 там проектов или какие-то экономические еще. То есть, в этом смысле зеленые тренды можно намечать даже уже в наметенной ситуации. Вот, переход к зеленой экономике не должен привести за собой бесконтрольную потерю рабочих мест. Вот это очень важно. Ну, мы, по-моему, с вами тоже это разделяем, этот тезис. И вот в этом смысле, ну, здесь уже показатели, что 85 рабочих мест и так далее. Значит, зеленая экономика автоматически не приводит к улучшению положения уязвимых групп. Вот это самый ключевой тезис, который в том числе и был в докладе и в Рио. Зеленая экономика это все-таки экология и экономика.
И социалку надо прописывать. Вы помните на нашем еще выступлении, когда мы говорили, Аванесов нам сделал замечание о том, что у вас с социалкой тоже там анча-мынча сделано. То есть это, коллеги, я хочу сказать, что мы совершенно в мировом тренде. Никто не знает, что делать с неравенством, кто делать с социалкой. Так что нам здесь надо подумать, может быть, дадим какие-то вещи. Вот. И рамочные основы справедливого перехода, значит, Международная организация труда предусматривает развитие навыков для зеленых рабочих мест, озеленение существующих рабочих мест и создание зеленых предприятий, и работу с социальными партнерами и социальную защиту для смягчения вот этих как раз вопросов неравенства. Что хочу сказать. Мне кажется, что здесь принципиально важным элементом для нас является отработка модели, что же такое зеленое предприятие. Если мы положим, скажем, вот зеленое предприятие с нашей точки зрения, так-то, так-то, так-то организовано, это то-то, то-то, вот оно так-то не в равенстве, так-то в этом, я думаю, это будет большим выхлопом для проекта и для других. То есть в этом смысле, вот мы нашли, например, один пример, вот просто как пример приведу, будет время, покажу фильм. Значит, смотрите, вот на юге, Миркамильный, кстати, опять к вам обращусь сейчас, секунду, потому что мы когда-то пытались говорить про наши предприятия, как они называются, ПТУ, чтобы они делали что-то зеленое. Да, то есть, как вы помните, там солнечные бочки, печки, еще что-то. Один тип. Другой, например, Ожский университет, значит, сделал из старой антенны, которую взяли на свалке, наклеили на них зеркала, делают солнечную печку, на которой можно готовить плов. Коллеги, смотрите, разве это не small, то есть малые вот эти предприятия? То есть, может быть, это действительно зеленый, маленький зеленый бизнес, который было бы хорошо поддержать. То есть, как бы берешь мусор, его как бы перерабатываешь кустарным способом, получаешь как бы очень качественный продукт, который можно распространять. То есть, как бы тем или иным способом. То есть, на самом деле нет моделей. То есть, большие есть модели, малых моделей нет. Нам стоит об этом задуматься. И такая же история с переработкой, с сельским хозяйством, с тем чистым продуктом. То есть, как бы, что такое чистый продукт? Значит, мы туда не положили удобрения. Значит, он будет маленький и зеленый, недокрашенный, понимаете, да? То есть, тут надо... И дорогой очень. И дорогой. Ну, вот это вот все это. Вот, значит, хорошо. Значит, У вот... меня здесь тоже предложение. Было бы хорошо подумать, насколько вот зеленое рабочее место будет дороже, чем зеленое. Абсолютно, абсолютно. Разрыв какой. Потому что само предприятие, оно будет выходить. У меня 4 слайда, Саша. Ну, тогда я, коллеги, можно я тогда не буду их комментировать, вы их увидите, у вас все сам будет ясно, очень хорошо сделано. Мы видим просто здесь, презентация, в принципе, интересна. Пусть говорит. Смотрите, господа, если вы скажете, мы продлимся, это плюс к нашему вечернему рабочему распорядку. Ничего вечером делать. Продолжай, Владимир. Значит, коллеги, что здесь? Давайте переизберем теперь. Нет, мне нравится, это железный перец, правильно. Это, простите, повестка есть. Или мы работаем, или мы... Да, ну, Все правильно. Вы Программа есть обратите программа. внимание, значит, вот, что новые страны, они сравнивают новые страны ЕС и, значит, страны вот, Европейского Союза, да, то есть вот это вторая линия. То есть, и вы видите, что у них энергопотребление, значит, ну, как оно здесь получается, что оно, несмотря на то, что оно вроде бы там снижается, на самом деле очень высокое. То есть это как бы они говорят, что Европа, собственно говоря, тянет на себя весь мировой ресурс. Вот это как бы основа нашего неравенства. Нашего большого глобального неравенства. На своего неравенства хватает, а это глобальное. Вот отсюда мы должны понимать четко, как нам правильно оформить. Не общаться с ними, не общаться с ними. Нет, наоборот, общаться, чтобы они нам все правильно делали. Коллеги, можем пойти дальше. Я думаю, вы прочитали слайд. Вот, значит, и хочу вот это показать. Вот по здравоохранению нам, да? Значит, здравоохранение, значит, двойное преимущество и скрытые издержки. То есть они говорят, что, смотрите, вот этот тезис мне очень нравится, коллеги, нам надо пользоваться. Путем снижения уровня загрязнения, там, ну, пускай воздуха, воды и так далее, можно предотвратить до 1/5 случая заболевания в Европе. А это, соответственно, есть экономический расчет за этим. Коллеги, вот это прямой переход в экономические тренды, и тогда это уже здоровое. Ну, тут мы в Европе, мы ставим сюда нас и говорим, ребята, это экономика. Просто так как бы почему-то не думают. Нет, почему всегда много что-то пишут. То же самое, табакокурение. Риск для окружающих, людские потери. Вот с табакокурением все легче. В этом смысле, когда мы... Ну, вот я с табакокурением, так, ладно, дискуссию поговорим, да, то есть, но это интересно, и это сделано. Всеобщий охват услуг здравоохранения содействует устойчивому развитию. Более здоровое население вносит более эффективный вклад в экономику и социальное развитие. Хороший тезис.
И здравоохранение и равенство должны должным образом учитывать во всех политиках при осуществлении государственных инвестиций. Ну, вот мне нравится, что они опять ставят, видите, здравоохранение и равенство. Да. Вот, ну вот это, да? Нет, Вот. тот слайд, где, помнишь, ты сказала, оно не вяжется, и какие-то там имена философов приводит. Вот это как раз туда же ложится. Вот, Нет, в смысле как контролируемо, это мы справедливость, с Любовью Ивановной, когда мы говорили о том, что социальная справедливость и рыночная так вот, экономика. понимаешь, в чем дело? Вот если вот это будет сделано, да, через сектор здравоохранения, это будет как раз и Тот регулятор. ответом. Конечно. Это элемент сектора. Элемент сектора. Камиля, это послевоенную Германию, которую они выстроили, если чтобы не были голословны философы, когда они предложили модель социально регулируемого рынка. То есть рынок как рынок. Конкретные примеры зеленой экономики в здравоохранении. Потому что для меня это первый раз выглядит непонятно, следующее слово. Володя, а вот это слово равенство, мне кажется, надо заменить на равноправие. Ну что такое равенство? Вы знаете, давайте мы оставим это слово равенство, потом я его чуть-чуть расшифрую в Нет, своей это презентации. западное, поэтому Интуитивно у нас контекст у них просто сейчас может она быть даже как-то такой, как... Господа, продолжим. Вопросы Коллеги, записывайте, можно, давайте мы посмотрим. пожалуйста. Вот смотрите, это 5 страниц доклада. Вы с удовольствием их почитайте. Коллеги, я вам просто объясню, про что там можно найти. Берите магазин, читаем, да, ключевые точки. Вот здесь показывают, как рассчитывают. Они от ВВП выделяют расходы на здравоохранение. То есть, как бы, ну как считать? Они говорят, ребята, считайте, формулы есть в докладе, хорошо? То есть я просто этот, ну вот. Надо столько, да? Угу. Да. Вот даже комментировать не хочу, ясно достаточно. То есть, вот, теперь, значит, смотрите, ЮНЕП что нам говорит. Кстати, ЮНЕП выиграл эту битву, хочу вас поздравить. То есть ЮНЕП будет теперь, ну, то есть во многом роли ООН ЮНЕП, а ЮСИЕН, кстати, очень сильно усилится в мире, как они говорят, после Рио. Ну, по крайней мере, как бы финансовые потоки будут двигаться. Значит, устойчивое потребление, значит, устойчивое развитие может изменить только в случае, если население региона значит, изменить модели потребления образа жизни. Вот здесь нам надо говорить об образовании, отсмотрении и как раз таки в том числе вот один из примеров того, что пока ты маленький ребенок, тебя учат не выключать свет, не капай там вода, чтобы не капала, еще там чего-то. Как только ты становишься чиновником, у тебя обязательно бассейн, шкуры барсов. То есть, смотрите, показатель своего статуса сверхпотребление. Ну, понимаете, чем больше света, тем яснее. То есть, ну, там, может, не везде, где-то, конечно, не надо, чтобы было сильно много света, но там уж какие-то специальные детали приносятся. Коллеги, смотрите, у нас вывернутая порочная модель. Детей мы заставляем одному делаться, когда ты переходишь к значит, более высокому уровню, ты демонстрируешь другую модель потребления. Пытается уравнять эту ситуацию, говорит, ребята, то есть и уже ребенком не потребляй, закрывай кран, и уже и великим тоже. И бассейнов все поменьше, и там барсов не надо, пластик положи какой-нибудь, или там еще что-то, ну как-то делать. Вот, значит, если этого не произойдет, то будет начинать нескончаемое средства, будет поглощено устойчивым потреблением. Все понятно. Вот, коллеги, вот это удивительная история. Смотрите, женщины, то есть огромный, вот в Рио Women Major Group это была огромная дискурс, я покажу сейчас, то есть, как бы, что все-таки нам, и смотрите, сколько здесь в аудитории женщин, умных, красивых, уважаемых и сильных. Сегодня мир поворачивается в эту сторону, нам надо этот тренд не упустить. Камиля, то, что мы с вами сделали, помните, Вова, Саша, когда мы сделали женщины и климат, это была бомба, потому что из Центральной Азии повезли туда один из драфтов этих вот исследований. Это просто невероятное значение имело, что Центральная Азия пытается про это тоже говорить. То есть мне кажется, что надо здесь как бы тоже думать. Но вот они пытаются сказать, что как бы, значит, потребление в домохозяйстве, значит, на женщинах здесь говорится и образовательная роль, и, значит, подумайте, как вот с этим, как бы, как нам строить образовательные программы для женщин, и женщин в том числе, чтобы они, значит, реализовывали на деле другую модель потребления. Вот, модернизация энергоснабжения в жилищном секторе могут осуществить без особого труда, да, это то, что вы про родину говорили, и все понятно, да, кто? Вот, Айна, да, или Ивана, в общем, что, значит, что надо менять методы энергосбережения, энерготехнологий. И государственный сектор должен стать лидером в деле зеленых закупок, закупок в системе справедливой торговли. Это тоже новое. Надо вносить и просто с этим работать. Двигаюсь дальше, да, по-моему, как бы ясно. Вот, это значит, как правильно сформулировать политику. Вот это очень интересно, что, значит, новая культура устойчиво закладывается в школе. То есть они занялись, Армения занялась очень сильно образованием для устойчивого развития. Есть подходы, есть компетенции. Давайте будем
про это разговаривать. Здесь просто показать, что они говорят, что именно у Армении хороший кейс. Я думаю, что отсюда это достаточно, то есть вынести, можно посмотреть все это. Вот. И что в итоге? Значит, смотрите, зеленая экономика сулит перспективы, однако неравенство она не устранит. И я больше скажу, что это все понимали. Я когда вам буду показывать, если мне дадут время, акции, которые в Рио, там все время на это били и били и били. Они говорят, ребята, экономика для государств, а нам, молодым, нам, индидженесам, нам, там, женщинам и так далее, что будет от этого нам как качество жизни? Соединяйте это с качеством жизни. То есть это целое было направление, нам надо как бы про это обратить внимание. Значит, в краткосрочной перспективе нужны стартовые инвестиции, мы про это понимаем, и некоторые правительственные инвестиции, например, субсидии следует прекратить. Вот это вот. Это еще почему? А потому что говорит, что вкладывается, очень понятно почему. Если мы То, говорим что Джапаров сказал. о том, 500 что пособий, какая 500 у нас страна. Вот, коллеги, мы с вами говорим о зеленом росте одной рукой. Мы говорим про развитие экотуризма, там, благодатный край, зелень, все хорошо. С другой стороны, мы разрешаем майнинг-компаниям проводить у нас биологоразведку. Вот и все. И как бы в том числе на это, вот, как-то это же надо уравновесить, потому что все истории однозначно майнинг противоречит, вот эта горная добыча противоречит зеленому развитию. Хочешь, не хочешь, нету адекватной ситуации. Или и у нас практически все это еще и в заповедниках, заказниках и так далее, и так далее. И мы в ужасе от этого. Мы вот как экологи в большом ужасе. Давайте думать об этих вещах и как бы обозначать тренд. Какой все-таки мы доминирующий тренд является. Вот этот тезис очень странный. Посмотрим, Любовь Ивановна, еще по Корневой. Взаимные выгоды приносимые. Володя, вот вы когда сидели с этим Атамбаевым, вот там, в резиденции, вы вот это говорили? Но. А почему вы не сказали это? Почему у нас одной рукой разрешается геология? Нет, подождите, я это сказал, кстати, вот если вы me спрашиваете лично меня, то вот ровно этот тезис я сказал президенту. Нет, вот сейчас я вы думаю, что говорите. надо говорить, потому что Я одно сказал, дело я нет, извините, услышала от вас я и не говорю, понял. а другое дело вы как участник. Я сказал, Мирка Милевна, я лично этот тезис сказал. Я он что сказал? смеялся. И там все рассмеялись. Все были веселы. У меня есть Продолжим, запись. коллеги, потом в дискуссии мы этот вопрос уточним. Пожалуйста. Вы уже, Владимир, вы считали вторую презентацию время тоже. Тогда я просто покажу картинки. Вот про зеленую экономику вот такая есть картинка, что они этот. И давайте мы тогда просто посмотрим, да, то есть тогда этот и как такая экономика, которая повышает благосостояние людей и обеспечивает социальную защиту и социальное равенство. Вот я хотел, чтобы мы на этом с вами. Но вы же говорите, что не будет равенства. Нет, и надо строить. Он само собой не случится. То есть оно само собой, если мы его не будем достраивать специальным образом, то само собой озеленение социального равенства не даст. То есть нам надо одновременно будет рассматривать и те тренды, и другие. Вот этот вот те вещи, в которых стоит посмотреть. Моделируем, мы говорим, свое сельскохозяйство, мы говорим, столица, города, энергетика, финансы. Фактически вот все эти вещи были диалогами в Рио. То есть отдельно у меня как бы будет диалог в Рио.